Здравствуйте, дорогие друзья! Вас вновь приветствует семейное развлекательное шоу-программа «Выбери меня». Добрый вечер, уважаемые алматинцы и гости южной столицы. Вы замечали, что всеми любимое с Новым годом заканчивается словом «дом». Ведь действительно, с домом связано только самое хорошее. Раз в году наступает момент, когда в доме происходят чудеса. Можно делать все, что угодно. Игрушки интересуют и детей, и взрослых. Все это происходит накануне Нового года. Мы с нетерпением ждем этого дня, наряжаем елку, зажигаем свечи. И впереди нас ждет волшебная новогодняя ночь. Ночь сюрпризов, открытий, исполнения заветных желаний. Итак, начнем. Тема сегодняшней игры – Новый год в семье, дома. И я с удовольствием представляю героев нашей передачи. Это Виктор и Лейла Храпуновы. Спрятанные пары – Эрнест Ланько, Жанат Байдаралин, Комек Альменбаев. И их пары – это Вера Курмашева, Айганым Кушанова и Инесса Домбровская. Правила нашей игры просты. Наша известная пара, задавая различные вопросы этим трем очаровательным дамам и трем галантным мужчинам, определить среди них 3 семейные пары. Итак, начнем. Новый год – это праздник, когда все дарят подарки любимым, детям, родственникам, родителям, друзьям и даже животным. И в какой-то момент Дед Мороз существует на самом деле. Он разъезжает по ночному городу в своей повозке, доверху заполненной прекрасными новогодними подарками. Первый же вопрос к участникам нашей передачи. Какой подарок на Новый год вам запомнился больше всего в вашей жизни? Я думаю, что Лейла для меня самый необычайный сюрприз на Новый год был. Вы познакомились именно на Новый год? Чуть раньше. А для вас, Лейла? Для меня каждый год является хорошим сюрпризом или подарком. То, что мне, если есть у меня возможность встретить Новый год в кругу семьи, и если у Виктора Вячеславовича вот за 15 минут хотя бы до 12 есть возможность прийти домой и встретить этот праздник совместно. Но однажды друзья подарили мне маленькую ящерицу Жакруару. И вот всю новогоднюю ночь нам пришлось развлекаться тем, что мы разыскивали, куда она забралась, и пытались ее оттуда извлечь. Это было очень любопытная новогодняя ночь. Таких у меня больше не было за всю жизнь. Мой ответ покажется немножко абстрактным, но для меня любимые подарки – это такие, когда люди в них творчески самовыражаются. Это кассеты, книги. Я сама пою и тоже люблю дарить свои кассеты, песни, и где есть личный творческий вклад. И еще я люблю не только такие вещественные подарки, а подарки невещественные, которые заключаются в творческой поддержке. Таких подарков я не забываю. Каждый Новый год – это подарок, в общем-то, в семье. Но мне запомнилось, когда 31-го, не помню в каком году, не было снега, и вдруг после обеда повалил крупный снег. И к полуночи столько навалил, что мы всей семьей взяли санки и пошли кататься. Самый запоминающийся под Новый год мне подарок – это кошка, которую всю ночь новогоднюю орала, мяукала и не давала мне уснуть в новогоднюю ночь. Ну, у меня, так как в силу профессии мы были, так сказать, как крепостные искусства, и всю жизнь воздерживались не от того, что у нас было, ну, постоянно мы воздерживались. Я думаю, самое необычайное – это когда 31 числа моя жена в результате долголетних тренировок наконец научилась делать манты. И вот это самая высшая моя радость в мире. Всегда хорошо, когда все дома собираются, все настроение хорошее. Но в то же время я 31 часов 12, в 11:30 звоню на работу себе в зоопарк. Если там все нормально, у меня настроение повышается в 2 раза выше. Сегодня у нас в гостях эксперт по семейным вопросам Элеонора Белова. Тоже вопрос мы хотели бы задать и вам. Ну, относительно подарков существует масса советов полезных, рекомендаций. Сколько бы людей не было, столько приятных моментов с этим связано. Но особенно ждут Новый год это дети, и подарки они ждут необыкновенные, какие-то волшебные. И может быть дома ребенку сделать, положить его под елочку или повесить на елочку, или сделать такой маленький красный носочек
и в него положить и повесить возле кроватки. А может быть, во все носочки у ребенка положить эти маленькие подарки, и пусть он целый день их ищет, и у него будет какое-то хорошее настроение интересное. Потому что главное, наверное, не подарок, а настроение и душа. Я хотел спросить, какой ваш наиболее запомнившийся новогодний подарок? Какой мы? Да. Я думаю, что мой самый запоминающийся подарок еще впереди. Традиция дарить на Новый год подарки идет издавна. И я еще раз хочу задать этот вопрос Элеоноре. Почему, откуда взялась эта традиция? Ну, вообще-то подарки на Новый год дарят очень давно, и, может быть, это связано с тем же самым европейским Новым годом, который вот при Петре Первом был введен, тогда и взяли из Европы такое хорошее начинание каждому обязательно что-нибудь подарить на Новый год, чтобы Новый год как залог, как талисман этот подарок весь год сохранял человека и приносил ему радость и хорошие воспоминания. Мы сейчас приглашаем на эту маленькую сцену нашу любимую певицу Бахет Шадаеву, и ваши аплодисменты. Спасибо, Бахет. А как приятно покупать и украшать елку. Раньше, оказывается, украшали яблоками, пряниками, орехами, крендельками, а позже уже появились стеклянные украшения.
Но сейчас в моде снова украшения елочные, гирлянды 50-х. Словом, загляните в бабушкин сундук. У меня вопрос к Чече Храпунову. Скажите, пожалуйста, у вас сохранились трогательные отношения к старым бабушкиным новогодним игрушкам? Так как у нас, слава богу, бабушки живы-здоровые, так что они свои реликвии сами хранят и сами украшают еще свои елки. И мы радуемся, что они вот в такой активной жизненной позиции, конечно, и те традиции, которые они сформировали в своих семьях, передали нам, мы сохраняем. У вас сохранились старые бабушкины елочные игрушки? Да, вы знаете, мне очень нравятся старые игрушки. Признаться, что то, что сейчас на прилавках, они мало интересны. А те игрушки, которые достались от родителей, ну, они у нас дома. И каждый раз, когда вынимаем, украшаем елку, я рассказываю своим детям, вот эта игрушка оттуда, там, тогда. Вот когда мы были маленькие, мы украшали нашу елку, а вот теперь вам. К сожалению, они очень хрупкие и очень часто бьются, но пока еще кое-что сохранилось. Я больше люблю старые игрушки, потому что в них какая-то особая энергетика, и они как бы являются связующей нитью между прошлым, настоящим и будущим. Да, кое-что сохранилось, но в основном новые игрушки. В каждом доме в Новый год горят свечи. Я хотел бы спросить Элеонору, скажите, пожалуйста, откуда пошла эта традиция? Зажигать огонь в новогоднюю ночь традиция очень древняя. И считалось, что если зажигают свечи, то все злое и все плохое должно сгореть, и должно остаться только самое хорошее. А в Европе сейчас очень часто используют в новогоднюю ночь такой момент, когда каждый гость, каждый человек берет несколько свечей, маленьких или больших, неважно. И ближе к 12 часам он зажигает каждую свечку для своего самого любимого человека. Вот сколько у него есть любимых людей, столько вот таких свечек с самыми хорошими пожеланиями человек и должен зажечь в новогоднюю ночь. И по возможности отнести их к елочке. И тогда я думаю, что все эти пожелания, и так считается, эти пожелания обязательно исполняются. То есть мы вспоминаем о тех, может быть, самых-самых близких, любимых, кто у нас в сердце, но не рядом. Мне кажется, вы сейчас можете задавать новогодние вопросы участникам нашей телеигры. Ну, Новый год вообще принято у нас, по крайней мере, у наших народов, считать семейным праздником. Исходя из этого, я бы хотел задать вопрос нашим семейным парам. Первое, встречаете ли вы Новый год дома, у себя, в кругу семьи, с близкими, родными, или вы ходите в гости? Мне приятнее быть дома, мне приятнее встретить гостей, если так получится. А вообще дети, сделать какие-то сюрпризы для своей семьи, это, конечно, всегда лучше, чем пойти куда-то. Я тоже обычно встречаю Новый год дома и люблю, и в гости не очень ходим, но единственное, где бы я хотела встретить новогоднюю ночь, это может быть на созвездии Водолея, мой астрологический знак Водолей, чтобы зарядиться энергетикой и привнести в этот мир все доброе и хорошее, что есть на созвездии Водолея. Новый год обычно семейный, у нас все друзья и все родственники встречают Новый год дома, и поэтому мы каждый год дома. Мы все всегда собираемся дома и справляем все до Новый год, но по гостям, как говорят, я всегда уже вот лет 20 часов в 10 иду в зоопарк и прохожу полностью свою коллекцию и с рабочими здороваюсь, и говорю, что с Новым годом вас. Ну и хочу добавить, действительно, мы уже много лет традиционно ходим к одному другу на именно 1 числа. Вот так вот. Это вот традиционно. Ну, сами, в общем-то, потом, может быть, принимаем на Старый Новый год. А традиции нет черепашек дарить? Виктор Вячеславович, в общем-то, черепашки мы дарим все, кто просит, а так мы можем раздать все. Новый год – это в основном семейный праздник, но были всякие времена, всякие новые года, и гости, и большие команды веселые. Ну вот здесь астрологическая тема была затронута. Так я все-таки по знаку зодиака рак. Я люблю вот в домашнюю скорлупу под Новый год забраться. Но там уже веселиться, так как это могут только раки. Спасибо. Ну, у меня, я 26 лет тому назад, к несчастью, попал в плен
До этого был вольным человеком. И до сих пор вспоминаю, когда я был студентом, я учился в московском ГИТИСе. И это были замечательные времена. Мы были босые, голодные. Но это были очень здорово. Но сейчас я, конечно, не хочу говорить о том, что это там плохо или еще что-нибудь такое. Но все равно, честно говоря, я компенсирую какие-то вещи. Или манты должны быть замечательные, или все-таки хочется куда-то опять в студенческие годы вернуться. У нас существуют тоже свои традиции. Вот у нас есть, например, трубочист, у которого, значит, держит свечку. И эта свечка особенная, значит, это свечка с запахом Нового года. И когда мы ее зажигаем, значит, уже можно садиться за праздничный стол и встречать Новый год, потому что везде разливается аромат, значит, Нового года. И есть еще вторая свечка. Запах праздничного пирога – это уже во второй части. Так что, значит, мой вопрос, существует ли такая традиция в вашей семье, и вот такая, может, какая-то маленькая особенность, еще какие-то изюминки, конкретно ваши? Мне хотелось у своих детей сохранить вот веру в то, что приходит на самом деле Дед Мороз. И вот приходилось всякие ухищрения делать, чтобы... Ну, старший сын, конечно, уже теперь он не верит в это, но маленький по-прежнему еще верит. И перед Новым годом нужно изобрести какую-то такую минуту, вернее, выбрать такую минуту, чтобы успеть положить за дверь подарки, позвонить в дверь, чтобы он этого не заметил. А он всегда бывает настороже и в общем, ждет. Но все равно, пока еще вот 11 лет его удавалось таким образом. И вы знаете, он удивительно, что он и верит, и не верит. Но по большей части, я все-таки думаю, ему тоже эта игра нравится, и он ее как бы поддерживает. Мы встречаем Новый год при свечах. В свечах, мне кажется, есть что-то такое мистическое, неуловимое. Когда смотришь на блеск свечи, ощущаешь очень сильно действительно связь времен. А этот год особенный будет, новый век, новая эра, так что тем более. И мне хочется прочесть начало стихотворения нашего ленинградского поэта Льва Куклина, который начинается так. «Я пою при свече, чуть качаются душные тени, это тени недавних ушедших времен». Новый год, конечно, хочется что-то особенное. В нашей семье тоже всегда горят свечи, елка, ну и праздничный стол. И когда вся семья за этим столом, это традиция ежегодная. Сегодня у нас в гостях Асылбек Винсепов.
помните ту старую добрую традицию из «Иронии судьбы»? Каждый год перед Новым годом ходить с друзьями в баню. Скажите, пожалуйста, какие у вас есть свои новогодние традиции? Пусть первым ответит трое мужчин. После этого фильма, по-видимому, многие в СНГ сейчас, в государствах наших, сейчас стали ходить в баню. По-видимому, это было зажигательно. Ну, честно говоря, мы действительно ходим в баню, 3 друга у нас, Володя, 2 Володя и я. Ну, это не обязательно 31-го, а где-то в течение 10 дней перед Новым годом, потому что под Новый год не успеваем это делать. Ну, в баню действительно ходим. Обязательно где-то за неделю хотя бы. Ну, я предпочитаю весь год быть чистым, а под Новый год тем более. У меня вот, например, были раньше традиции, я всю жизнь в детстве мечтал найти очень много денег. Я раньше традиционно мечтал найти рубли, а сейчас традиционно хочу найти доллары. Очень много. Вот у меня вот такие вот особенности вот есть. Но почему-то это не сбывается традиция. Подскажите, пожалуйста, где вы их ищете? А? Я их ищу, вот, ну раз в Новый год Дедушка Мороз подкинь $10. Ну, очевидно, при свечах ищет. Ваши традиции? Традиции в баню ходить у меня нет, не было. Но есть свои традиции, конечно, которые заставляют задуматься, по крайней мере, о том, что было прожито и пройдено в прошлом году. И как правильно Эрнест сказал, что хочется выпить за будущее и за следующий год. В этом году особенно приятно было, и Инесса это отметила, то, что мы уходим из 20 века, идем в 21 век. И, конечно же, по традиции подводишь итоги прожитого и намечаешь какие-то планы на будущее. Это в глобальном смысле, если сказать. А так, традиция моя, чисто как главы семьи, всегда хочется, и об этом тоже говорилось, что дети верят в то, что приходит Дед Мороз, приходит тот самый добрый дяденька, который совершит чудо, когда проснешься и вдруг видишь, что тебе принес Дед Мороз подарок. И вот по традиции хочется сделать для каждого члена своей семьи какой-то подарок, и чтобы человек поверил в то чудо, которое сегодня есть, и мы, взрослые, тоже верим в эти чудеса. Скажите, пожалуйста, вы что вы традиционно готовите на Новый год, и готовите ли вообще? Конечно, как все хозяйки, я готовлю и, как сказать, убиваю на это все предновогоднее время. Но, как здесь уже вот говорили, конечно, кульминационным моментом, значит, основным кульминационным блюдом являются манты. Вот, ну, так сказать, каждый год практически, значит, итогом праздничного стола является, наверное, самое лучшее, что мы готовим в течение всего года. И это тоже, наверное, связано с желанием создать в семье хорошее настроение, порадовать своих близких чем-то особенным, на что не хватает в будние дни времени. Так что готовлю. Спасибо. Манты. Манты являются вашим коронным блюдом на Новый год. Да, у меня есть даже свой рецепт. Иногда мы устаем от привычных подарков, просто красивых или полезных вещей. Иногда куда приятнее попутешествовать. Такой подарок заставил бы поразмышлять, помечтать, созерцать и, возможно, найти под Новый год какие-то новые увлечения. А вот у меня такой вопрос. Куда бы вы хотели отправиться в новогоднюю ночь? Мне бы хотелось попасть в такое место, ну, я не знаю, где бы оно было, где бы собрались звезды искусства. Пусть это будут звезды балета, музыки, эстрады, я не знаю, литераторы, художники. И чтобы мне прислали пригласительный билет на этот вечер. Ну, вы знаете, я уже говорила, и я, как говорится, не отступлюсь от этого. Я хотела бы оказаться на созвездии Водолея в новогоднюю ночь. Вот по какой причине. Значит, я бы хотела, конечно, там собрать людей родных и близких мне, и свою семью. И кроме этого, мне хотелось бы, чтобы там оказались люди, с которыми, ну, вот в нашей обычной жизни по каким-то причинам не удается встретиться. Или кто-то мешает, или мало ли какие бывают причины. Вот. И чтобы там не собиралось людей посторонних, ненужных, и чтобы на созвездии Водолея никто не мешал этой дружеской встрече. И хотя идея, конечно, это немного абстрактная, но все-таки хочется верить и надеяться. Ну, хочется встретить
Новый год всегда у нас в республике, дома. И пусть всегда у нас в нашей стране все будет хорошо. Значит, всегда будет хорошее путешествие, где бы мы ни были. Я бы хотел бы в новогоднюю ночь отправиться в удивительное путешествие в наше замечательное метро и встретить Виктора Вячеславовича, как обычно, в громадных резиновых сапогах, телогрейке с нашим премьером и так далее. Значит, вы бы хотели отправиться в метро? В метро. Ну, пожелание действительно очень хорошее. Метро необходимо нам, так как и необходим вот новый гадюшник, который мы запускаем на Новый год. Это с помощью Виктора Вячеславовича вот мы выделили средства, и вот к Новому году сейчас кончаем первую очередь, а в 2001 году будет у нас полностью мощное здание, террариум сдан, и в общем-то это будет лучший в СНГ и даже в Европе. И большое спасибо, Виктор Вячеславович, вам за наших гадов, за наших змей. Гадюшник — это игра слов, да? Метро и гадюшник. Самый симпатичный. Перечисляя деньги зоопарку, думали ли вы о том, что в этом зоопарке находятся змеи, и они это оценят? Да. Да, смысл был заложен очень глубокий. Мы предполагали, что именно все подойдет к году змеи. Сколько лет прошло, никто денег не давал, я тоже не давал. Ну, дали. Поэтому смысл был заложен очень глубокий, абсолютно правильно. Ну а продолжает нашу телеигру «Выбери меня» наша известная казахстанская певица Айгуль Бабаева. Встречайте! Часы 12 бьют, и старый год уходит, а новый без согласия моего зайдет. Неловко улыбнется, по комнате походит, но я-то знаю, все равно он от меня уйдет. О, Новый год, мой старый знакомый, заходит словно друг ко мне каждый год. Я думала, меня обмануть он не сможет, а он меня обманывает вновь и вновь.
поговорим о самой приятной части Нового года – подарках. И неизменный участник такого события, как правило, Дед Мороз или тот же Санта-Клаус. Кстати, Санта-Клаус уже 130 лет не расстается со своим красным тулупом. Придумал этот наряд американский художник-карикатурист Томас Наст. А кто знает, чем отличается Санта-Клаус от Деда Мороза? Я думаю, местом рождения, если я правильно помню, что Санта-Клаус родился во льдах Гренландии. Думаю, что Лапландии. Думаю, что Дед Мороз славянского происхождения. Но почему-то не упоминаете вы, а я зато нашего казахстанского Деда Мороза, который, наверное, родился где-нибудь в Северном Казахстане. Я абсолютно не знаю, чем отличается Дед Мороз от Санта-Клауса. Единственное, я думаю, что свой Дед Мороз мне значительно ближе к душе, чем какой-то чужой Санта-Клаус. Вот и все. Я думаю, они не отличаются ничем, одинаковые. Да. Просто каждому человеку в каждой стране свой Дед Мороз и свой Санта-Клаус. Отличительной особенностью Санта-Клауса является то, что он всегда трезвый и всегда один. Давайте его похлопаем. Так, Санта-Клаус сюда. Теперь мы с вами, дорогие друзья, зовем Деда Мороза. Деда Мороза зовут обычно там Дед Мороз, покажи свой красный нос. Да, ну помните, в детские времена вот так звали. Будем звать или нет? Будем. Будем, а куда деваться? Итак, Дед Мороз, покажи свой красный нос. Так, но Дед Мороз ходит не один. Дед Мороз, чем и отличается от Санта-Клауса, он всегда выпивший, вот что пример, он нас не слышит. Он еще и с развеселой девицей ходит. Аплодисменты! Даша, припозднились, дедуль, припозднились. Прошу вас. Итак, слегка пошатываясь, Дед Мороз появился вместе со Снегурочкой. Ну что, поздравим наших гостей и наших телезрителей с Новым годом. Поздравляем с Новым годом! Вспомните, пожалуйста, в какой карнавальный новогодний костюм вы одевались в детстве? Да какой-то самый запомнившийся. Я, насколько помню, из года в год меня наряжали в снежинку. Ну, мне всегда хотелось быть Снегурочкой. Ну, как-то меня вот, обычно в школе преподаватель, классный руководитель, она говорит, Снегурочку всегда выбирали, а уж остальные могли быть в свободном, значит, творчестве. Вот мне почему-то никогда Снегурочкой не выбирали. Я вот помню свои детские воспоминания, что, конечно, мне хотелось быть. Но вот уже позже я поняла, конечно, я не являюсь носителем образа Снегурочки, как бы я, конечно, туда не вписываюсь. Так что вот детская нереализованная мечта Снегурочка, а пожизненно из года в год Снежинка. Я не согласен с Лелой, почему не вписывается. Если сравнивать со Снегурочкой, уже сейчас выходила, конечно. Вот я тоже об этом подумал. Для меня, я считаю, из детства самый удачный был костюм. Маскарадный. Мы все хотели на кого-то походить. Это был костюм мушкетера. После отлично представленного фильма в Советском Союзе «Три мушкетера» франко-итальянского. Мы все хотели фехтовать, все хотели драться, все хотели быть похожими на Д'Артаньяна. Вот я облачился однажды в этот костюм и считаю, что он самый был удачный для меня. Всегда притягивал такой персонаж из «Снежной королевы», девочка-разбойница, которая была, в общем-то, очень добрая, но, правда, отняла у Герды все, что можно было, когда было холодно. И причем вот этот персонаж дает очень много вариантен очень. Можно взять какую-нибудь старую юбочку, разодрать ее, и вообще, чем будешь лохмаче и страшнее, тем будешь интересней. Вот мне нравится такой костюм. Была вот такая вот грустная сказка, хоть Новый год веселый праздник, но тем не менее, все же переплетается в жизни. Она называлась «Русалочка». Я не помню, может быть, кто-то помнит, по-моему, Грина. Андерсона, вот. Она должна была отдать свой голос, чтобы принц остался жив. И вот я любила этот костюм. И, кстати, я играла, спектакль ставили, помню, в детстве, как раз в новогоднюю ночь «Русалочка». Я всегда была снежинкой, крахмалили марли, помню, нашивали всякие блески. Вот это запомнилось. У нас сюрприз для наших телезрителей. Для вас выступит артист оригинального жанра казахстанского цирка, лауреат премии Союза молодежи Республики Казахстан Камал Канкараев.
известно, грядет год белой змеи. У меня вопрос к Элеоноре. Скажите, пожалуйста, как нужно встречать этот год? Я с удовольствием ответила по нашим традициям. Я хочу предоставить возможность мужчине Юрию Журавлеву, это заведующий террариумом Алматинского зоопарка. Он принес вот с собой вот прекрасную гостью, которая сразу же оживилась, как только о ней заговорили, она начала ползать. Юрий, сначала вы расскажите о змеях. Змея, в принципе, существо восточной мифологии, которое, собственно говоря, рассматривается вот в наших гороскопах, это существо положительное. То есть оно символизирует мудрость, символизирует спокойствие, здоровье и благополучие. А так как мы люди живем на Востоке, люди восточные, то я думаю, что та западная мифология, которая связывает змею с коварством и агрессивностью, она, конечно, у нас присутствовать не будет. Вот. И что еще хочу сказать, что вот часто в зоопарке вот у нас можно услышать такую фразу, что мужчины, заходя там с супругами в террариум наш, говорят: ой, а что мне смотреть на змею, у меня своя есть. Женщины, не обижайтесь, потому что змея — это существо замечательное. И вот мужчины малограмотные, которые, пытаясь уязвить таким образом свою прекрасную половину, они делают ей колоссальный комплимент. Так что я думаю, что будущий год будет год прекрасным, благополучным и для всех нас, и для них, для наших друзей, для наших братьев меньших. Несмотря на то, что Юрий сообщил нам, что змея – существо мудрое, приятное и хорошее, все это так, все-таки змею нельзя злить. Поэтому нужно особенно строго исполнить то, что полагается для встречи этого года. А полагается, змея любит тепло, значит, нужно встретить в жарких странах по возможности. У кого нет жаркой страны поблизости, нужно поближе к огню или, в общем, к чему-нибудь теплому. Обязательно нужно какое-нибудь тропическое растение, чтобы возле вас было хотя бы кактус. Если взять наряд, то змея любит роскошь, считается так, но это по гороскопу уже. И желательно, чтобы женщины были с открытыми плечами, в блестящих нарядах, а мужчины надели на себя все самое лучшее, самое красивое, что у них есть в гардеробе. И, в общем, это не важно. Главное, чтобы это было самое роскошное, что у вас есть. И последнее, что кушают. То есть полагают, что змея любит птицу и яйца. Поэтому на столе обязательно должны быть блюда из этих продуктов. Ну и, в общем, если вы вот так красиво придумаете, как совместить кактус, елку там, и все остальное, то, наверное, змея будет к вам мудрой, спокойной и хорошей. Так не очень навязчиво Леонора дала нам установку, кто как должен одеться в эту новогоднюю ночь. Я так понимаю, да? Так, рекомендую. Звезды. Но с учетом того, что это действительно год змеи, и хотелось бы, чтобы каждый сам себе задал один маленький вопрос. Какого все-таки змейства мы себе желаем в 2001 году? В нашем змействе все нормально. Мы постараемся в этом году быть еще гибче. Я пью за здоровье немногих, но верных друзей, друзей неуклончиво строгих, в соблазнах изменчивых дней. Изменчивых, то есть Змей. Таких вот змей. в новом году, в новом веке я желаю змеиной мудрости и змеиной гибкости. Мы находимся в замечательном мебельном салоне «Айбат». А сейчас мы хотели бы предоставить слово Виктору Храпунову. Год 2000 для нас, для алматинцев, он был очень насыщенным, плодотворным. И то, что наш президент объявил год 2000 годом поддержки культуры, я думаю, что все жители нашего государства и города Алматы почувствовали существенное изменение курса всех органов власти и, естественно, отношение к культуре, по крайней мере, в этом году изменилось. Но я думаю, что это не какая-то дань моде, что вот именно этот год мы работали, отдавая должное культуре. Я думаю, что и в дальнейшем все человечество обращается именно к культуре, и вопросы, которые были затронуты нашим президентом, дают основания очень крепко подумать, в каком состоянии сегодня находится наша культура. Поэтому те планы, которые мы строили себе, нашему обществу, горожане, алматинцы, я думаю, что во многом мы смогли добиться того, чего хотели
и какие планы для себя строили, мы их добились. 2001 год – это год следующего века, 21 века. Конечно же, мы строим свои новые грандиозные планы, и нам всем хочется, чтобы город был самым красивым, самым ухоженным, самым уютным, самым благоприятным для ведения бизнеса, для проживания в этом прекрасном городе. И что Жанат сказал, погулять в огромных просторах, коридорах нашего метро, я думаю, что в 2001 году мы для себя все-таки это счастье или удовольствие позволим. Мы надеемся, что начнется строительство нашего метрополитена. И еще много объектов, которые мы хотим построить, сдать и чем внести свою лепту в дальнейшее украшение нашего прекрасного города. В этой связи я бы хотел дальше задать вопрос сразу нашим участникам сегодняшней передачи. Какие планы вы сегодня для себя строите на 2001 год? Подводите ли вы какие-то свои итоги каждой своей семьи, общества, в котором вы находитесь, живете, творите? Вы люди творческие, как я понял из сегодняшней нашей встречи. И как думаете, удадутся ли вам планы в год Белой Змеи? Мы все деятели искусства ждем с нетерпением той счастливой минуты, когда откроются двери нашего оперного театра. Многие учащиеся, дети, выпускники наших творческих школ, мне, к сожалению, некоторые годы приходилось им покидать в поисках, так сказать, работы нашу дорогую родину. И думаю, теперь, когда откроется театр, наверное, будет за счастье, каждый будет считать работать в труппе этого театра, будь то оркестр, балет, хор. Будет он в этом году открыт? Театр будет, я думаю, что не позднее 31 декабря 2000 года. Все реконструктивные, ремонтные работы по нашему оперному театру будут закончены. Очень здорово. Ура! Я думаю, что это счастье для всех горожан. Самое знаменательное, наверное, в ушедшем году это рождение моего сына. У меня маленький малыш, поэтому я немножко волнуюсь. У меня еще маленький. Мы поздравляем вас. После трехлетнего перерыва Алмата получила 2 маленьких слонят. И очень это было тяжело, потому что они в Лаосе были. И когда плыли по Меконгу 2 суток, и, в общем-то, где-то месяца 3-4 я практически все время был с головой окунут в это дело, в мероприятие. Потому что город наш самый лучший и большой, и он должен быть, и в зоопарке должны быть слоны, конечно. Год культуры – это то самое главное, что есть в человеческой жизни. Все уходит, культура остается. Один из мудрецов нашего времени, Адинштейн-Зальц, сказал, что люди могут прийти к взаимопониманию, только обладая общей культурой. Я принимал участие в этом году во многих каких-то акциях, и причем, каких-то очень крупных, например, как в этом году был фестиваль Хабар, совместно арт-центр и Акимат, Алмата моя первая любовь. И вот таких вот было очень много, казалось бы, малозаметных. Ведь человек жить один, и всего в сутках 24 часа. И человек, он имеет рост, вес какой-то там, объем и так далее и тому подобное. Я просто удивляюсь, как в наши непростые времена, очень сложные времена, вот наш мэр, он действительно мало говорит, но вот то, что вот он делает, город с каждым днем действительно становится, он чище становится, он красивее становится, очень тяжело и с бюджетом и так далее и тому подобное. Я очень хочу, Виктор Вячеславович, чтобы вы все время сидели на коне. Вот для нас это очень важно. Тогда мы ваши, так сказать, подданные, мы вместе с вами. И мы будем всегда с вами. Итак, время подвести итоги. Вы уже можете сейчас ответить на этот вопрос, кто же из этих 6 человек являются семейными парами? Нам нужно посовещаться. Хорошо, конечно же. Мы глаза друг другу глянем, и достаточно, я думаю, нам слов не надо. Мы так посовещались с Лейлой и пришли к выводу, что наш уважаемый Жанат сегодня имеет великолепную супругу Веру, и их союз увенчан детишками, которым младшему из них 11 лет. Я думаю, что Инесса нашла
в Эрнесте того человека, который, как выразился мужчина здесь, с человека, с которым она может жить. Я правильно сказал, нет? Ну а Кумер вместе с Айганым получили в этом 2000 году, я думаю, великолепное счастье. Счастье испытать именно счастье материнства, отцовства. Когда появляются на белый свет маленькие создания, и когда они появляются не в возрасте, когда тебе 17-18 лет, а возраст совершенно осознанный, то понимание и чувство к этому созданию маленькому совершенно иное приходит, и жизнь видишь совершенно по-другому. Поэтому я думаю, что вот они, их союз дал нам, алматинцам, еще одного маленького человечка, который на радость всем нам будет продолжателем тех идей. И пусть слова типа «гадюшники», что-то еще никого не пугают. Мы прекрасно понимаем, что это та жизненная необходимость, без которой мы обойтись тоже не можем. Мне бы хотелось сказать, что пожелать всем присутствующим, чтобы будущий год действительно соответствовал для каждого из нас здесь присутствующих тем характеристикам, которые здесь были даны специалистами. Пусть он будет для нас благополучным, богатым, мудрым в каких-то наших решениях. Давайте в следующем году будем немножко повнимательнее к нашим детям и детям наших близких, и детям, которые нуждаются в нашем внимании. Вот это такое, наверное, дополнение. Не будем томить наших телезрителей и аудиторию, и признаемся, что чета Храпуновых отгадала. Что ж, поздравляем вас. Сегодня подарки участникам нашей игры преподносит представитель алматинской фабрики ковровых изделий Жапарова Айнур. Прошу вас. Вы все знаете, наверное, алматинскую ковровую фабрику. И сегодня мы с радостью предоставляем в качестве приза ковер-новинка, ковер-премьер, сделанный во французском стиле. И главный приз мы хотели подарить чете Храпуновых. Вот. Потому что вы выиграли. Да, потому что вы выиграли. Второй ковер – приз зрительских симпатий. Какой же семье мы подарим этот приз? Зрители, за вами слово. Новый год – это семейный праздник, который как раз-таки проявляет все лучшие качества семьи. И вот сегодняшнее семейное ток-шоу, оно как раз-таки показало, насколько эти семьи крепки, интересны и индивидуальны. И я как зритель хочу просто выразить огромную благодарность сегодняшним участникам, которые настолько были интересны в своих взглядах, в своих подходах. И самое главное, что все эти пары объединяет, это то, что у них у всех есть какое-то творческое начало. Когда встал вопрос о том, что зрители должны выбрать пару зрительских симпатий, конечно, появилась, так сказать, некоторая растерянность, потому что все три пары были очень милые, так эмоциональные, восторженные. Они и стихи читали, и рассказывали нам свои какие-то семейные тайны. И все-таки вот при таком совещании зрителей мы выбрали Веру с ее мужем. Значит, ковер преподносится семье Байгаральна. Наступающий год, год змей, для нашей фабрики является юбилейным годом, нам 65 лет, а подушки двум остальным семьям. Вот снова посовещались и так решили, что малыш, родившийся в 2000 году, заслуживает этого приза, и мы дарим ему этот ковер. Айганым, спасибо вам. Сізге көп рахмет. Хотелось бы преподнести вам этих замечательных змей в качестве символа предстоящего года. А этот новогодний торт
приготовил для нашей программы круглосуточный супермагазин «Смак». Когда возникла мода на восточные календари, мы все сверяли свою жизнь по ним. И ведь не важно, кто мы по гороскопу. Но в сущности все мы птица Феникс, а особенно в новогоднюю ночь. По существующей легенде, птица Феникс никогда не умирает и пьет только росу. И вот когда приходит ее великий срок, она расправляет свои крылья навстречу огненно-красному солнцу и готовится сгореть и превратиться в пепел. Но, возродясь из пепла, она обновляется. И неважно, как прошел ваш год, 1000 важных дел или 500 каких-то незначительных встреч, самое главное, чтобы в эту ночь вы, как птица Феникс, смогли возродиться во всей своей красоте, молодости, и чтобы были успехи, и все самое-самое лучшее ожидало вас. Мы провожаем последний год тысячелетия и встречаем новый век. С наступающим 2001 годом! Пусть удача сопутствует вам во всех ваших начинаниях. С Новым годом!